Добрый день. Меня зовут Елена Станиславовна, фамилия моя Непряхина. Я врач-отоларинголог. Мы находимся в городской клинической больнице имени Кончаловского, города Москвы. Елена Станиславовна, тема сегодняшнего эфира – это хирургическое лечение при заболеваниях полости носа и носовых пазух. Расскажите нам, как отличить серьезное заболевание от банального насморка? Ну, понимаете, я бы так не говорила, что серьезное заболевание, банальный насморк. Насморк – это тоже заболевание. Просто насморк – это в простонародье насморк, а вообще это острый ринит, который может возникать при любых вирусных инфекциях. То есть в народе еще он называется простуда. Поэтому отличается он тем, что закладывает нос, появляется отделяемая из носа, может повышаться температура, может присоединяться кашель. То есть все признаки острой респираторной вирусной инфекции. И, в принципе, острые риниты, насморки, они не требуют какого-то специфического лечения. Достаточно банальных сосудосуживающих капель, промывания носа и прием симптоматических препаратов, снижающих, допустим, температуру тела, разжижающих слизистый секрет, который есть в полости носа. И даже если без лечения, ну как в народе говорят, есть такая шутка, если насморк лечить, он пройдет за неделю, а если его не лечить, то за 7 дней. Так вот этот срок 7 дней, он и является показательным. То есть в течение 7 дней все вот признаки ринита, они постепенно проходят. Если насморк более затяжной и затягивается на более длительное время, то вот здесь уже нужно бить тревогу и обращаться к врачам для того, чтобы определить, что это. Это может присоединиться какая-то бактериальная инфекция. И тут уже тактика лечения совершенно другая, совершенно другие препараты. Но, опять же говорю, все это решает врач. Поэтому мы говорим, что когда человек заболевает острым ринитом или там банальной простудой, он остается дома и вызывает на дом врача. То есть с острым ринитом может разобраться любой врач. Не обязательно это должен быть лор-врач. Если возникают ситуации, когда более длительное затруднение носового дыхания, когда появляется густое отделяемое из носа, когда присоединяться может боль лицевая в области пазух, в области щек, в области лба, вот здесь нужно уже бить тревогу и обязательно обращаться к специалистам. Потому что бывает так, что присоединяется дополнительная инфекция, и в пазухах начинает развиваться воспаление, то, что мы называем синусит. Ну, сейчас это называется синусит, банально люди называют это гайморитом. Но я всегда говорю своим пациентам, когда приходят и говорят, вот у меня не дышит нос, у меня гайморит. Гайморит – это специфическое заболевание, которое характерно воспалением околоносовых верхнечелюстных пазух, которые находятся в проекции щек справа и слева, они парные пазухи. А обычный насморк – это не гайморит. Это называем словом ринит. Расскажите про виды заболевания полости носа и носовых пазух, которые еще люди чаще всего путают между собой, сами ставят себе диагнозы. Значит, для того, чтобы… Тут надо разложить пирожки в разные корзины, для того, чтобы понимать. Значит, мы все грамотные, все читаем, все понимаем. И знаем, что такое острое заболевание, знаем, что такое хронические заболевания. Не обязательно это заболевания, которые связаны с носом, вообще в организме человека. Острые заболевания – это заболевания, которые возникают остро и в течение определенного времени, то есть небольшого времени, они проходят. Вот это острые заболевания. Хронические заболевания – это заболевания, которые живут с человеком постоянно и периодически напоминают о себе в виде обострений. Поэтому вот все заболевания носа мы делим на острые и хронические. Вот риниты, банальные риниты, простуды мы относим к острым заболеваниям. Может быть и синусит острым заболеванием. То есть человек может заболеть, один раз переболеть, допустим, тем же самым гайморитом и об этом забыть. Поэтому разделили на острые и хронические, а дальше есть еще подгруппа, делим мы заболевания все на воспалительные и невоспалительные. То есть к воспалительным заболеваниям мы относим все заболевания, которые вызваны каким-то возбудителем. То есть это могут быть вирусы, это могут быть бактерии, это могут быть грибы, что сейчас очень актуально. Грибковые инфекции, они в настоящее время очень актуальны. Летом.
Именно летом, да? Нет, я имею в виду, это здесь сезонности нет, это и лето, и зима, но мы чуть позже поговорим об этом для того, чтобы было понятно. И неспецифические, и невоспалительные заболевания, к которым относятся искривление носовой перегородки, к которым относятся полипоз полости носа, к которым относятся различные виды ринитов. То есть мы до этого говорили об остром рините, но риниты подразделяются на большое количество там, и названий, и предрасполагающих факторов к возникновению ринита. Поэтому разделим их так, на острые и хронические, и на воспалительные, и невоспалительные. В режиме реального времени нам сейчас подписчики ВК задают вопросы. Итак, первый вопрос от Павла. Здравствуйте, подскажите, пожалуйста, что делать, если человек по ночам храпит? Как-то можно это вылечить хирургически? Можно. На самом деле причин храпа очень много. Причина храпа в первую очередь может быть связана с искривлением носовой перегородки. Далее, то есть с какими-то анатомическими нарушениями. Первое – это искривление носовой перегородки. Второе – это гипоплазия мягкого неба, когда ослабевают мышцы неба, и небо начинает провисать. Небная занавеска, то есть вот то, что называется, если мы откроем рот, увидим, что у нас висит такое образование, язычок, малый язычок над языком. И вот когда происходит ослабевают мышцы неба, то это начинает все провисать. Когда мы находимся в вертикальном положении, мы этого не замечаем, а когда мы ложимся в горизонтальное положение, все это во время акта дыхания начинает флотировать, то есть двигаться вверх-вниз и вызывает храп. И далее там уже идут общие причины, которые связаны могут быть с ожирением, с заболеваниями сердечно-сосудистой системы. То есть здесь нужно все дифференцировать, потому что храп – это достаточно серьезная проблема. Человек начинает плохо спать, плохо дышать во сне. Возникают еще такие понятия, как симптом апноэ, когда происходит остановка дыхания, на какой-то момент человек перестает дышать. И потом может просыпаться, могут там близкие будить. То есть это достаточно серьезная проблема. Поэтому есть врачи-сомнологи, которые занимаются храпом. Но в первую очередь всегда, если это грамотные врачи, они всегда направляют пациента на консультацию к отоларингологу для того, чтобы мы исключили свои проблемы. Это искривленные перегородки, проблемы с небом, наличие полипов, наличие каких-то новообразований. То есть исключили все анатомические возможные патологии в полости носа. Елена Станиславовна, а при каких лор-заболеваниях требуется операция? Вот чаще всего к вам иногородние пациенты с какими заболеваниями поступают на операцию? Чаще всего к нам поступают, это не только в нашу клинику, а вообще вот в истории всей отоларингологии, чаще всего это бывают искривление носовой перегородки, полипоз полости носа, гипертрофические риниты, хронические или там острые синуситы, если это уже осложненный острый синусит, когда нужно прибегать к хирургическому лечению. Эти виды операций доступны бесплатно по полису ОМС? Да, все выполняется по полису ОМС. Да. А как часто в вашей больнице проводятся эти операции? Очень часто. Ну вот я вам могу так статистически сказать, что в прошлом году порядка 700 операций мы сделали в полости носа. И иногородние? Бывают, да, иногородние пациенты, москвичи. То есть у нас это все доступно сейчас. От Надежды нам поступил вопрос. Здравствуйте, 14 операций на полипозный риносинусит. С 2016 года по 2020 была ремиссия. Далее ежегодные операции. Есть ли альтернативные виды лечения? Ну, вообще в лечении полипозных риносинуситов тактика или консервативная, или оперативное лечение. То есть и всегда мы это все сочетаем, потому что, как правило, полипы растут не от каких-то причин именно внутри полости носа. Как правило, это может быть связано с бронхиальной астмой, это может быть связано с аллергиями, поэтому здесь комплексное лечение. Врачи-отоларингологи, они помогают просто избавиться от этих полипов, а до тех пор, пока не будет устранена причина, почему растут полипы. То есть сейчас настолько уже медицина наша шагнула вперед, что многие виды аллергии уже можно лечить.
есть специфическая терапия, и когда убирают причину, тогда и исчезает следствие этой причины, то есть возникновение полипов. Елена Станиславовна, а полипозный риносинусит– это вообще что? Это хроническое Это заболевание? хроническое заболевание, конечно. Это хроническое заболевание, когда в полости носа начинают расти полипы. Расти они могут откуда угодно, то есть это могут быть полипы, которые просто в полости носа, а могут быть полипы, которые заполняют уже и околоносовые пазухи. Поэтому здесь комплексный подход, и когда к нам некоторые пациенты приходят и говорят, вот у меня полипы, удалите мне полипы, задаем вопросы, начинаем узнавать причину, начинают обижаться, куда вы так далеко копаете, зачем так нужно, но объясняем, потому что, ну, во-первых, нам надо выяснить причину возникновения этих полипов. Хотя такой вот прямой причины, то есть в мире нет, вам ни один врач не ответит, вот полипы растут поэтому. Просто мы учитываем все предрасполагающие факторы, которые могут привести к росту полипов. И обязательно в плане диагностики нужна компьютерная томограмма околоносовых пазух для того, чтобы понимать, откуда растет, какие изменения есть в полости носа. Потому что, ну, как правило, это бывают сочетанные патологии, и искривленная носовая перегородка может быть при этом, и могут быть различные виды изменения носовых раковин в полости носа, которые тоже могут способствовать росту полипов. Изменения эти произошли, например, если человек повредил нос, да? Понимаете, как, вот, например, если искривление носовой перегородки, то в данном случае есть несколько причин. То есть это может быть посттравматическое искривление перегородки, когда у человека случается травма, и после этого нарушается анатомия носа. Это могут быть врожденные причины, когда, ну, уже доказано, что искривленная перегородка – это наследственный фактор. И бывает так, что смотришь ребенка и родителя, и такое ощущение, как носы под копирку. Нам сейчас как раз поступил вопрос от Надежды про ребенка. Понимаю, что вы не детская больница, но все-таки задам. Аденоиды у ребенка 4 лет. Лечение гормональное и лазерное. Обязательно ли делать операцию? Во сколько лет это возможно? Понимаете, здесь однозначного ответа нет, должны смотреть детские отоларингологи. В первую очередь нужно смотреть эндоскопию, делать эндоскопию полости носоглотки для того, чтобы понимать степень увеличения аденоидов. Но если, смотря что превалирует, если затруднено носовое дыхание у ребенка, и оно бывает больше-меньше в зависимости от того, болеет ребенок или здоров. То есть ребенок заболел, он начинает дышать хуже носом, длительно восстанавливается носовое дыхание. То есть здесь одна тактика лечения может быть. Если уже есть определенные осложнения, то есть ребенок начинает храпеть, ребенок постоянно дышит ртом, у него так называемый формируется аденоидный тип лица. Если дети жалуются на снижение слуха, если у детей рецидивируют отиты, вот здесь уже нужно бить тревогу и вести речь о том, что аденоиды нужно оперировать. Возраст, ну, к сожалению, сейчас все очень поменялось у наших детей, так же, как и у взрослых. Поэтому вот четких рамок, когда можно, когда нельзя, у нас нет. Так, а что такое аденоидный тип лица, Елена Станиславовна, вы произнесли? Аденоидный тип лица – это приоткрытый рот у ребенка, у него начинает расширяться в области корня носа, нос начинает расширяться, то есть широким становится. Мгм. Итак, вопрос от Ольги к нам поступил. Вообще в режиме реального времени нам сейчас много вопросов поступает. Подскажите, пожалуйста, острых синусит после ковида во время беременности по анализу прослеживается плюс бактериальная инфекция. СБР понизился. По УЗИ есть жидкость в верхнечелюстных пазухах. Человек болен 1 месяц. Видимо, Ольга не про себя говорит. Также был в стационаре на лечении без положительной динамики. Назначен день назад назначили антибактериальную терапию дополнительно. Одни врачи рекомендуют промывание кукушка, в кавычках, другие нет. Одни рекомендуют тепло, другие нет. Видимо, у специалистов разные мнения. Еще раз повторю, острый синусит после ковида во время беременности. По анализу прослеживается плюс бактериальная инфекция. Вот почему мнение врачей разделилось? Как вы думаете? Ну, слушайте, у нас у каждого есть свое мнение, оно имеет место быть. Но здесь нужно смотреть и понимать, что происходит. Давать какие-то огульные советы я не могу, не видя пациента. И тем более, если эта женщина беременная, то тут
после беременности и ковида? А, после беременности. То есть она сейчас не беременна. Да, после ковида во время беременности. Вот, во время беременности. То есть женщина была беременна. Потому что поэтому у беременных женщин у них есть определенные ограничения. Ну, здесь нужно смотреть и решать. Следующий вопрос от Анастасии. Здравствуйте. При какой степени аденоидов рекомендуется операция? 3-4 степень. Синдромы апноэ. Как часто они встречаются в вашей практике? Как часто пациенты приходят именно с вопросом? Вы понимаете, к нам вот напрямую пациенты не приходят, потому что они же все идут практически из поликлиники, и они обращаются к врачам. Этой проблемой занимаются врачи-сомнологи сейчас. А уже если, то есть в плане диагностики, к нам направляют для исключения проблем, носовых проблем. Симптомы полипов мы с вами еще не обсудили. Какие они? Это затрудненное дыхание? Как понять человеку, что у него действительно полипы в носу? Для того, чтобы понять, есть полип или нет, надо сходить к врачу в первую очередь. Потому что, вы же понимаете, что затруднение носового дыхания, причин может быть масса. Понимаете? Но у нас, к сожалению, есть такие пациенты, которые приходят, когда у них уже полипы из носа начинают виднеться. Ничего себе. Что такое носовое кровотечение? Как его лечат? Носовое кровотечение – это кровотечение из носа. А причина? А вот причин носового кровотечения очень много. Значит, в свое время было очень много статей, написанных по поводу того, что носовое кровотечение возникает не от болезни носа. Как правило, причины носового кровотечения – это общесоматические причины. Это может быть высокое артериальное давление, это могут быть проблемы с печенью, это могут быть проблемы с нарушением свертывающей системы крови. А как мы знаем, где тонко, там рвется. То есть близко расположенные сосуды, искривленные носовые перегородки, атрофия слизистой носа, сухость слизистой носа. И тогда, когда, допустим, банально, высокое артериальное давление. Давление поднимается, сосуд не выдерживает и начинает кровить. Поэтому, да, если уже носовое кровотечение состоялось, пациент поступает к нам, мы, естественно, останавливаем кровотечение и назначаем полный перечень обследований. Обязательно консультации терапевта, обязательно общий анализ крови, исследование свертывающей системы крови. Вот. Что касается оперативного вмешательства, значит, есть различные виды оперативных вмешательств, от банальных прижиганий кровоточащих сосудов до отслойки слизистой носовой перегородки хирургической. То есть тут все зависит индивидуально от места кровотечения и вообще от объема этого кровотечения. Екатерина задает вопрос. Подскажите, пожалуйста, если по утрам образовываются корочки в носу, в чем может быть причина? При посеве носа ничего не нашли. Это очень хорошо, что при посеве, потому что мы всегда говорим, нужно сделать посев для того, чтобы исключить какую-то бактериальную флору. Как правило, это бывает от сухости, от сухого воздуха, от недостаточной увлажненности слизистой носа. Потому что нос – это вообще уникальная структура в нашем организме. И он несет такое большое количество функций. Там дыхательная функция, и защитная функция, и даже информационная функция, калориферная функция. То есть их очень много. Вот. Поэтому здесь, когда все складывается в общем, тогда мы нормально дышим носом, ощущаем запахи, обонятельная функция. Потому что очень часто у людей, особенно после ковида, стало страдать обоняние. Екатерина говорит вам слова благодарности. К анонсу этого эфира нам поступило еще огромное количество вопросов от подписчиков. Итак, Давайте. первый вопрос от Светланы. Причины возникновения гайморита какие они? По какой причине гайморит переходит в хроническую форму? Как лечить хронический гайморит? Формы профилактики хронического гайморита. Все о гайморите интересует Светлана. Значит, это мы возвращаемся к тому, с чего начали. То есть, когда болезни бывают острыми, когда бывают хроническими. Значит, почему возникает хронический гайморит?
опять же, гайморит – это воспаление верхнечелюстных пазух. Если воспаление лобных пазух – это фронтит, если воспаление решетчатых пазух – это этмоидит, ну и так далее. Почему возникает? Значит, как правило, причина возникновения хронического синусита – это или наличие хронической бактериальной инфекции. Дальше это может быть измененные анатомические структуры в полости носа. Потому что, опять же, говорю о том, что нос, он так уникально природой устроен, что околоносовые пазухи, они сообщаются с полостью носа единственным маленьким отверстием, которое называется естественное соустье. И околоносовые пазухи созданы для того, чтобы, во-первых, это резонатор мощный, они влияют на формирование голоса нашего. Дальше они помогают нам чувствовать себя комфортно, показываю, в вертикальном положении. Ну и представляете, если бы все было заполнено костью, насколько бы тяжелая была наша голова. О, да. Поэтому природа так мудро создает. Так вот, через это естественное соустье в пазуху должен попадать воздух. По-другому эти пазухи называются воздухоносные пазухи. То есть это получается щеки, лоб, дальше направление от корня носа к затылку, это решетчатая пазуха, это все должно быть заполнено воздухом. Так вот, если человек заболевает банальным насморком, у него возникает отек в носу, он или не лечит этот насморк, или неправильно лечит насморк, или есть, опять же, искривленные носовые перегородки, то есть какие-то анатомические нарушения в полости носа, то вот это естественное соустье, оно блокируется отеком. То есть возникает отек, и соустье закрывается. Соответственно, воздух туда не попадает. Но зато там прекрасно начинают развиваться микробы, которые называются анаэробы. Анаэробы – это микробы, живущие в безвоздушном пространстве. Соответственно, возникает синусит. То есть, хорошо, пусть будет гайморит. Верхнечелюстной синусит возникает. И вот тут стоит вопрос о правильном его лечении. То есть, вот когда наши пациенты слышат пункция гайморовой пазухи, ну или то, что называется прокол, сразу начинается паника, жуть и все, и никогда. Но, к сожалению, опять же, мы шагнули далеко вперед. У нас сейчас есть антибактериальная терапия широкого спектра действия, от самых простых до самых сложных. И поэтому, да, сначала пробуем лечить консервативно. Что касается вопроса, там был кукушка. Кукушка, Да. это, значит, это народное название промывания носа методом диастолизации, то есть в одну половинку носа вводится лекарственный препарат, а с другой стороны специальным отсосом он забирается. Но здесь настолько правильно должно быть проведена эта процедура, то есть просто лить воду и забирать ее из другой ноздри отсосом, в этом смысла нет никакого. Я всегда говорю, когда кукушка показана, тогда это можно сделать. Но бывают ситуации, когда она противопоказана, допустим, при тех же самых искривлениях носовой перегородки. Потому что искривленная перегородка, жидкость проходит не так, как ей надо проходить, она может еще больше застаиваться. То есть много всяких подводных течений. Поэтому все индивидуально. Вплоть до того, что даже бывают случаи, когда мы оперируем хронические синуситы, и достаточно часто. Следующий вопрос задает Любовь. Почему в гайморовой пазухе образуется киста, если при ее размер 10 миллиметров? Требуется ли оперативное лечение? Вот, Значит, почему образуется киста, на этот вопрос вам не ответит никто. Потому что здесь вот такого конкретного ответа, киста образуется потому что, этого ответа нет ни у кого. Опять же, есть определенные предрасполагающие факторы. То же самое банальное искривление носовой перегородки. 10 миллиметров – это маленькая киста. И, как правило, такие кисты, они являются случайными находками. Когда мы делаем компьютерную томограмму или рентгенограмму около носовых пазух, вот там могут вдруг находиться кисты, которые человека никак не беспокоят. Если эта киста маленькая, если она никак не беспокоит, то мировая практика их не трогают, за ними наблюдают. То есть раз в год контроль, исследования и смотрят. Бывают такие случаи, когда человек живет десятилетиями с этой кистой, и
она его никак не беспокоит, мы ее не трогаем. Ольга поясняет свой вопрос по поводу вот как раз беременности и ковида. Спасибо за ответ. Вопрос был немного другой. Указано, что не после беременности, а после ковида во время беременности. Я так и поняла ее вопрос. Да, беременность есть, синусит есть, а вот найти медицинскую помощь оказалось очень тяжело. Почему, интересно, мнение специалиста? Хотя бы о стандартном лечении, наблюдении и лечении в таких ситуациях. Вообще, что противопоказано в таких случаях? Противопоказано? Ну, все-таки беременность. Ну, единственное, противопоказано это рентген-исследование. Рентгены нельзя только, рентгены, компьютерные томограммы, то есть лучевые методы исследования. Но МРТ делают, смотрят, что в пазухах. Понимаете, очень сложно сказать, не видя человека. Тут, ну, опять же, насколько есть такое понятие, как ринит беременных. Вот мы не говорили с вами о том, что сейчас большое количество людей страдает вазомоторными ринитами. Вот есть такое понятие вазомоторный ринит. А причину этого вазомоторного ринита масса. И вот одна из причин это гормональная. То есть она чаще всего бывает у беременных женщин и у подростков в период полового созревания, когда резко меняется гормональный фон, и человек начинает плохо дышать носом. Поэтому насколько там этот синусит есть, может быть, это ринит беременных банальный. Если это банальный ринит беременных, то там совершенно другая история. Человек рожает ребенка и забывает об этом навсегда. Следующий вопрос от Пантана. Спустя время нехватка воздуха. Назначили Вертекс. На МРТ очень увеличены миндалины. Улучшение есть, но незначительное. Дальнейшая тактика. Оперативное вмешательство показано. Если смотрел доктор и ставит показания к оперативному вмешательству, если они настолько увеличены, что человеку уже тяжело дышать, то тогда да. От Надежды нам поступил вопрос. Сейчас я нахожусь на сосудосуживающих препаратах, так как мне нечем дышать из-за полипоза. Как долго можно ими пользоваться? Сосудосуживающими препаратами, каплями. Если внимательно читаем инструкцию к сосудосуживающим каплям, всем пациентам своим говорю, что написано? Не более 5-7 дней. А дальше от них начинается зависимость. И опять же, вот то, о чем мы говорили, вазомоторный ринит, есть ринит беременных, а есть медикаментозный ринит, которым страдает сейчас, я вам даже не скажу по статистике, какое количество народа. Значит, в первую очередь, мне тут не совсем понятно, медикаментоз, то есть сосудосуживающие капли на фоне полипоза, я так поняла? Да. Но полипоз сосудосуживающими каплями не лечится уже очень давно. Для лечения полипозных синуситов, ринитов, риносинуситов существуют назальные топические кортикостероиды, которыми пользуется весь мир. Следующий вопрос был у нас под анонсом. 95% времени заложен нос. Иногда, возможно, после физических нагрузок что-то происходит, и как бы отек пазух резко спадает, даже с неким звуком, типа щелчка. И дышится идеально, что крайне хорошо и даже непривычно. Но на короткое время, примерно час. Это хронический отек носовых пазух? Это называется вазомоторный ринит. Тот же самый банальный вазомоторный ринит. Особенно этими ринитами часто страдают люди, которые работают за компьютером. Потому что во время длительного вынужденного сидячего положения усиливается приток венозной крови к слизистой оболочке носа, нос отекает. Как только они встают или заходят в тренажерный зал, я всегда говорю, полчаса, 40 минут, и вы должны встать. Я не говорю бежать марафон, а просто 10 раз присесть или 3 раза быстро пройти по коридору. И сразу начинает дышать нос. А когда они приходят в тренажерный зал, с ними случаются вот такие чудеса. Следующий вопрос от Ольги. На протяжении пары лет беспокоят постоянные корки в носу, причем от влажности воздуха это точно не зависит, так как они круглый год. Иногда зеленого цвета, иногда до такой степени, что ночью дышать нечем. С чем это может быть связано и что делать в таких случаях? Это может быть связано с наличием бактериальной инфекции. Посев из носа надо делать и смотреть, кто там у вас живет. Следующий вопрос от Ирины. Один носовой проход практически перекрыт перегородкой, очень тяжело дышать, очень часто болит голова, иногда даже просыпаюсь с головной болью. Приходится спать только на одном боку, так как если повернуться на другой бок, сразу перекрывает дыхание. Раньше использовала спрей, дышать было легче, но уже около года пользоваться ими не могу. Пересыхает слизистая. Как лечить и что нужно предпринять? Оперировать носовую перегородку. То есть это искривление носовой перегородки. Ну, если человек говорит о том, что одна половина носа перекрыта, то да, конечно.
Ничего не даст. Следующий вопрос от Светланы. Ребенок неделю ходит в садик, 2 недели на больничном, зеленые сопли. Бак-посев показал возбудитель Маракселла катархалис. Надеюсь, правильно произношу. Помогает флуэмуцин и так далее. Но потом все повторяется. Как вообще с этим справиться? Нужны ли какие-то препараты для поднятия иммунитета? К педиатрам и к иммунологам. Следующий вопрос от Дарьи. Подскажите, пожалуйста, как перестать пользоваться каплями на ксилометазолине, если уже долго, несколько лет ими пользуюсь? Есть ли способы, кроме операции, например, гормональные капли или какие-то еще способы, хотя бы попробовать? Гормональные капли. Назальные кортик. Ну, они так гормонально это будет звучать как-то так грубо, а вот назальные кортикостероиды, да. Следующий вопрос от Ирины. У меня такой вопрос. Иногда на выдохе слышен писк какое-то время это длится, потом проходит. Непонятно, откуда он, исходит из носа или из горла. Со стороны слышится, как писк летучей мыши. Что это такое и как вообще от этого избавиться? Ранее была операция на левом ухе, холеостома и аллергический ринит. На протяжении 2 лет постоянное покашливание. При обследовании эндоскопом не нашли ничего в носу, ни в горле. Посвистывание. Звук похожий на летучую мышь. Что такое может быть? Ну, слушайте, ну надо смотреть. И причем смотреть надо не только нос, надо смотреть и носоглотку, что происходит, если там были проблемы с ушами и холестеатома, то там отсутствует барабанная перепонка. Но нужно все вместе смотреть. Так я не скажу. То есть вот эти вот просвисты, какие-то непонятные звуки при вдохе, для этого причины есть, но анатомически, если говорить, что смотрели в носу, ничего нет, значит, надо смотреть носоглотку и уши. Следующий вопрос от Виктории. Видимо, она работает учителем. Вопрос. Долгие годы хронический ларингит, хронический тонзиллит. Как поговорю на уроках, начинаю кашлять и прям до слез. Голос периодически хрипнет. Что делать? Ведь мне надо работать. Это называются так называемые фонастении, которые связаны с голосовыми нагрузками. И может быть банальный атрофический фарингит, когда человек много говорит, пересыхает слизистая. Ну, самое простое, банальное, что можно посоветовать, это рассасывать сейчас для людей голосовых профессий, для дикторов, преподавателей, лекторов, существуют определенные постилочки, то есть их рассасывают, они немножечко смягчают слизистую, человек перестает кашлять. А вообще этими проблемами занимаются врачи-фониатры, проблемой голоса. Поэтому к фониатрам на консультацию обязательно. Следующий вопрос от Дениса. Практически всегда во время еды идут прозрачные выделения из носа. Приходится вставать из-за стола и сморкаться. От температуры еды это не зависит. Острое ем не часто. Проблем уже много лет. Эта проблема меня тревожит. Что это может быть? Это могут быть проявления вазомоторного ринита. Вазомоторный ринит. Обязательно снимем сюжет на эту тему. Это очень, понимаете, это настолько большая тема. Если мы сейчас начнем ее обсуждать, мы тут Нет, отдельный сюжет. не разойдемся. Елена Станиславовна, Долго. отдельный сюжет. Следующий вопрос от Рема. У меня искривление перегородки носа, перелом. В какую клинику можно обратиться в Москве? Или в Зеленограде, как ваше? В нашу, пожалуйста, клинику. Городс- Добро пожаловать. От городской клинической больницы имени Кончаловского. Обращайтесь. Итак, следующий вопрос от Елены. 9 лет страдаю хроническим сфеноидитом. Надеюсь, правильно произношу. Столько же сижу на сосудосуживающих каплях. В каких клиниках проводят операции по данному заболеванию? И каким образом вообще проводится эта операция? Вообще, это эндоскопическая операция на клиновидной пазухе. Клиновидная пазуха – самая труднодоступная пазуха, потому что она находится практически уже у основания мозга. Объем операции нужно определять, и после этого только определять, в какой клинике могут оперировать. Но сосудосуживающие капли здесь совершенно, опять же, не показаны. Здесь при сфеноидитах назначаются назальные кортикостероиды. Следующий вопрос от Галии, как раз связанный с каплями. С мужем пользуемся каплями и спреями лет 7. Как нам избавиться от этой зависимости? 7 лет пользуются каплями. Тот же самый ответ. Осмотр врача. Сначала, то есть, вот смотрите, чтобы понимать, почему человек пользуется сосудосуживающими каплями? Привычка. Почему она возникла, эта привычка? Тяжело дышать. Тяжело дышать. А почему тяжело дышать? Может быть искривленная носовая перегородка.
могут быть полипы, может быть все что угодно. То есть сначала нужно посмотреть человека для того, чтобы определить причину вот этого длительного использования сосудосуживающих капель. Бывает психологическая причина, то есть человек, ему становится легче, и он пошел. Тогда здесь можно обойтись банальными назальными кортикостероидами, теми же самыми. Если есть какие-то плюс анатомические нарушения, тогда надо оперировать. Следующий вопрос, и он последний, от Рамили. Здравствуйте, у меня после еды из носа начинаются выделения, некие сгустки слизи. Вот просит прощения, Рамили, за подробности. И только после высмаркивания это все проходит. Что это такое? Ну, опять же, смотреть нужно. Скорее всего, опять же, что-то связано с вазомоторным ринитом. Елена Станиславовна, спасибо вам за то, что так подробно ответили на наши вопросы, на вопросы наших подписчиков. Вот вас благодарит Надежда, что так подробно ответили и рассказали. Спасибо Я вам. единственное могу что сказать, что нужно полюбить свой нос, так же, как и все свое тело. Потому что это наше основное средство коммуникации, нос. Вот если ты не видишь, а запах чувствуешь, понятно, что это. Поэтому недаром сколько о носе написано. Есть даже произведение, где он становится отдельным героем. У Гоголя. Конечно, у Гоголя. Спасибо вам, Елена Поэтому- Станиславовна. До свидания. До свидания.